Так у нас комната выглядела до ремонта. Итак, наша комната выглядит после ремонта. Конечно же, основное внимание было уделено щитку этому отопительному. Получилось очень замечательно. Уже печь несколько раз выстуживалась, разгонялась. И все работает замечательно. Кстати, излучение тепла стало активней. Что можно вот сделать из такой старенькой комнатки в домике в деревне? Все стало намного светлее. Намного свежее. И, конечно же, вот ощущаешь и чувствуешь себя намного легче в таком помещении, нежели было. Ну что ж, следующий ролик будет легкое объявление о перепрошивке канала, но основная деятельность будет печной. Большая благодарность всем подписчикам, уже более 500 человек. Жмем варежку вверх и ждем следующего видео где-то через неделю.